До сих пор жаришь банальные котлеты на ужин? Прекрати это делать. Давай превратим тот же самый фарш в эстетичные ресторанные гнезда с сыром и грибами за те же 20 минут. Для начала в фарш добавляем специи, у меня это соль, перец, паприка. Заранее обжариваем лук и грибы. Выкладываем начинку на фарш, формируем вот такие гнезда. Сверху кладем сыр и в духовку при 180 градусов примерно на 30-35 минут. Подавай горячими и забирай себе этот рецепт. Обязательно сохрани и подпишись, чтобы не потерять.